Здравствуйте! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина. И сегодня у нас в гостях генеральный директор компании Bristol Myers Squibb Россия Марек Вашичек. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Также в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Оксана Баранова. Марек, вот хотелось бы начать с некого такого общестратегического вопроса и потом углубиться в детали. Компания Bristol Myers Squibb, если считать ее историю в России с момента регистрации представительства здесь, уже развивается на рынке, на российском рынке 25 лет. Да. Мы, кстати, газета «Фармацевтический вестник» тоже отметила 25 лет в этом году. Так что мы ровесники, так скажем, в российских реалиях. И, естественно, и компания, и вы не понаслышке знаете о том, как российская регуляторика за это время развивалась, изменялась, какие акценты ставились стратегические. И хотелось бы вот вас спросить, вы достаточно давно и глубоко кооперируетесь, сотрудничаете с российскими отечественными компаниями, ну, возьмем там Макрихин, например, в рамках лицензионного производства. Но, тем не менее, вопрос о более глубокой локализации, такой как строительство собственных производственных мощностей, он еще компанией как бы не сформулирован, не завершен. Ну, то есть компания свои мощности здесь еще не построила и не запустила, и, может быть, и не будет. Вот вопрос, с чем это связано? Какие у вас доводы, аргументы в пользу или против того или иного решения? Да, спасибо за вопрос. Как вы сказали, мы уже считаемся российской компанией, потому что здесь больше, чем 25 лет. Я считаю, что мы были даже первыми, которые запустили локальное производство на площадке Акрихин. Это был кардиологический препарат Каптоприл. И после этого наше портфолио менялось, мы сфокусировались на вирусологию. То у нас byly препараты на ВИЧ-инфекцию, препараты на гепатит Б, гепатит С. И, в принципе, мы у всех запустили локальное производство, вторичную упаковку. У нас был партнер, или есть партнер, компания AirPharm. И сейчас, в принципе, мы смотрим, что дальше. У нас портфолио достаточно изменилось. У нас сейчас иммуноонкологические препараты, это все биологические препараты. Там, в принципе, хватит одна фабрика на весь мир. Да? То не имеет смысла строить фабрику для России, потому что объемы небольшие по сравнению с таблетками. Но мы смотрим другие возможности, мы смотрим кооперацию с российскими инновационными компаниями, с разными стартапами, которые всегда здесь были очень хорошие, здесь очень хорошее базальное исследование. Мы смотрим партнерство даже во вторичной упаковке для биологических препаратов. И мы включаемся в клиническое исследование. У нас всегда было много исследований здесь в России, потому что Россия очень качественный рынок для исследований. И даже хотим идти на более раннейшие стадии клинических исследований, не только третьей фазы. То это, в принципе, наш подход более смотреть инновации и подключаться в партнерство с инновационными компаниями. У компании также есть концепция, вы ежегодно на российский рынок выводите новые препараты. Тем не менее, не так давно с рынка России ушли некоторые препараты для лечения ВИЧ. Вот хотелось бы узнать, Марек, с чем это связано? Это связано с нашей российской особенностью регуляторики или есть проблемы с самими препаратами? Нет, в принципе, мы считаем это наш стандартный цикл, да. Если мы возьмем наш бывший основной препарат на ВИЧ, это Reatas, Atazanavir,
On здесь на рынке существовал больше, чем 10 лет. Мы всегда стремились к тому, чтобы он был доступен пациентам. Всегда у нас была одна из самых низких цен в мире. Но в течение вот этого времени приходили новые, более современные препараты. Наш патент истек в 2017 году. Пришел дженерик, который, понятно, более дешевле. И мы уже не получали запросы о поставках от наших партнеров, дистрибьюторов. И, в принципе, как я сказал, для нас это вообще стандартный цикл. И решили, что потребность препарата уже на российском рынке нету. То же самое случилось везде в мире. Пришли дженерики, наш патент истек. И тоже наше производство, глобальное производство Реатаза заканчивается. Понятно. Ну вот в данном конкретном случае жизненный цикл продукта ясен и понятна стратегия компании. А вот как вы, в принципе, относитесь к вопросу касательно изменений системы ценообразования в России? Потому что это сейчас достаточно острый и глобальный в рамках нашего рынка вопрос. И разные компании по-разному формулируют свое отношение и свои последующие действия в отношении ценообразования, особенно в свете запуска или выбора к запуску на российском рынке новых продуктов. Как влияет на вас новое ценообразование? В принципе, система еще развивается, то не все аспекты понятные. Но основная идея в том сравнивать цену на российском рынке с так называемыми референтными странами. И мы считаем, что это опять стандартный подход. Я, в принципе, из Чехии такой подход там уже несколько лет, даже больше, чем 10 лет. В Западной Европе то же самое. То, что Россия принимает ту же самую логику, смотрит на корзину стран и смотрит, какая там цена препарата, и сравнивает цену препарату в России с этими странами. Я думаю, в этом у нас никакой вопрос и ничего нового этого у нас нет. Ну, есть ощущение, что разница между европейским содружеством и Чехией и Россией именно в этой корзине, с какими странами сравниваться. Или вот Европейское содружество и Чехия тоже сравнивается с странами с достаточно невысокими ценами. Знаете, сейчас, если мы смотрим на Евросоюз, там, в принципе, система референтных цен работает везде. То есть стандартные страны, где цена немножко ниже, но всегда была Греция ниже, Венгрия была ниже. Сейчас даже для наших некоторых препаратов это Франция, Голландия. То это меняется. И я, если я хорошо помню корзину, я не вижу никакой странной страны, которая бы у других стран не была. Ряд глобальных компаний на протяжении уже многих лет уверяют, что в России есть такая проблема – слабая защита прав интеллектуальной собственности. В принципе, патентные споры, они действительно стали уже обыденностью для фармы. И вы также вовлечены в этот процесс. Да. Как закончился ли ваш спор с компанией Nativa? Да, он еще не закончился. Надеемся, он быстро закончится. Вы правы, с моей точки зрения, Россия всегда была, понимание России с точки зрения защиты интеллектуальных прав было очень всегда высокое. Здесь не были проблемы до того, когда пришла Nativa. И зарегистрировала больше, чем 8 препаратов, у которых есть патент. Да. И мы одной из этих компаний, наш патент истекает в 2022 году.
No, nativa přišla i što stranu ona zaregistrovala svůj preparát как generikum, to как копию нашего препарата. Понятно, она не должна была делать преклинические исследования, она не потеряла там $1,5 миллиарда на разработку, на исследования. Это не займало у них там 6 лет, но сделали одно простое исследование по биоэквивалентности, значит, сравнивали концентрацию своего препарата и нашего препарата, и на основе этого были зарегистрированы. Параллельно к этому они зарегистрировали свой патент у Роспатента, который даже на ту же самую молекулу, как у нас, и сейчас говорят, что у них оригинал. No, зарегистрировали как generic, сейчас у них оригинал. Да? No, понятно, что это вообще нонсенс, и мы знаем, что это generic, но даже более проблематический случай это бы был, если бы это был вероятный оригинал без никаких клинических исследований, потому что потом бы российские пациенты уже 1,5 года получали что-то, что никто не знает, как это работает, какие побочные эффекты, если это безопасно или так, да. То в принципе, да, мы идем путем судов. У нас было заседание суда по интеллектуальной собственности в январе. Суд в принципе признал, что суд первой инстанции сделал ошибки и вернул сейчас вот этот кейс первой инстанции. Наш партнер, российская компания Airfarm, тоже успешно оспорил патент на ТИВе у Роспатента. Мы, в принципе, сейчас ждем решения суда. Думаем, что все уже аргументы на нашей стороне, и думаем, что все будет решено очень быстро. А если говорить, в принципе, о глобальности этой проблемы, то вот на сегодняшний день в мире насколько активно идут судебные разбирательства по патентным спорам? Я не эксперт в этом, но в принципе они бывают. Я думаю, это, не хочу сказать, нормальная жизнь, но в принципе судья принимают аргументы. Не знаю такой случай, чтобы, например, зарегистрировался кто-то как generic, и на другой стороне у него был патент, и он говорил, что он оригинал. Этого я никогда не слышал. Ну, давайте немножко другой аспект возьмем. Развитие именно российского рынка и компании на российском рынке. Сейчас одно из ярких событий на этот год – это то, что в рамках программы здравоохранения в России была значительно расширена и увеличено финансирование, планируемое онкопрограммы, да, программы борьбы с онкологическими заболеваниями. И я знаю, что Bristol Myers Squibb реализует в России собственную программу, направленную на повышение качества жизни, качества лечения таких больных. Вот как, во-первых, первая часть вопроса, насколько успешна ваша собственная программа в этом отношении, а вторая, насколько вы собираетесь, планируете как бы их интегрировать одна в другую и встроиться или стать партнером, в том числе государства, в рамках программы нацпроекта здравоохранения, программы борьбы с онкозаболеваниями в России? Так, впервые мы считаем, что это очень правильный шаг от государства. Вот эти деньги, которые выделены для онкологии, не только для лечения, но тоже для инфраструктуры. Они большие, программа хорошо продумана. И я думаю, она будет в пользу, большую пользу пациентов и граждан России. Понятно, что мы сейчас, BMS, в принципе, онкологическая компания, мы внедрили на рынок, мы думаем,
prarivný подход в онкологии, это иммуноонкологические препараты. Но с этим связаны наши активности поддержки онкологическим пациентам и поддержки этой программы. То мы включаемся в некоторые программы ранней диагностики. У нас было несколько проектов. Onkoosторожности, скрининга, прежде всего в метастатическом меланоме, но тоже в других направлениях. У нас есть поддержка пациентских групп, которые занимаются обучением пациентов. У нас много программ на обучение врачей и медицинского персонала. То в принципе to, что мы называем knowledge transfer, to передача наших знакомств, прежде всего в иммуноонкологии, это наш фокус. Это где мы включаемся. Ну, действительно, иммуноонкология сейчас экспертами признается как один из революционных методов лечения онкологии. Вот какие-то принципиально новые препараты именно для российского рынка планирует выводить компания? Да, то мы считаем себя пионерами в разработке иммуноонкологических препаратов. И у нас уже 2 препарата иммуноонкологические на рынке, так называемые checkpoint inhibitory. Obě ty preparaty, ipilimumab i nivolumab, уже на российском рынке, и у пациентов есть доступ к ним. Даже у нас была программа, так называемая Name Patient программа, которая позволяла нам подарить пациентам препарат перед регистрацией. То есть уже здесь большой опыт. И мы видим будущее в так называемой прецизионной медицине, то есть чтобы пациент на основе его генетического профиля, биомаркеров получил ten препарат, который у него будет работать, или даже комбинацию или иммуноонкологических препаратов, или иммуноонкологического препарата с chemoтерапией. To прецизионная медицина – это где мы имеем как компания фокус. Она связана как я сказал, с генетическим профилем, с биомаркерами, то это в этом наша разработка. А вот в ближайшие 3-5 лет, давайте так возьмем, каковы планы компании Bristol Myers Squibb в России стратегические? Собираетесь вы расширять активность, углублять или наоборот более аккуратно подходить? Какие следующие шаги у вас запланированы? В принципе, Россия всегда была для нас большим рынком, да. И мы пошли из кардиологии, которая была всегда большое население, потом вирусология, тоже эпидемиология здесь большая. И сейчас у нас, в принципе, очень современное портфолио иммуноонкологических препаратов. И оно опять подходит к приоритетам государства. То мы внедряемся своим портфолиом очень хорошо. То мы будем, в принципе, развивать свои деятельности здесь. У нас в пайплайне еще много других иммуноонкологических препаратов. То идет разработка и исследование разных комбинаций у разных типов пациентов. Мы с первой линии лечения сейчас идем в адъювантную сферу или неоадъювантную сферу. Я уже сказал, что мы фокусируемся на разработку разных биомаркеров, чтобы понять, у какого пациента будет какая комбинация работать. То это, в принципе, наше направление, которое в России не отличается от других рынков, больших рынков в Западной Европе или в США. Второе направление, которое у нас было и у нас есть хороший пайплайн, это иммунология. То у нас был всегда ревматоидный артритит. Сейчас у нас несколько препаратов для лечения
psoriaz tíčiskového artritida, psoriázy, lupus erythematosus i druhých. To v принципе, кроме онкологии, мы еще идем в иммунологию. Спасибо. Ну, мне кажется, нам остается только пожелать успехов, потому что действительно компания является, ее портфель одним из ключевых или составных краеугольных камней, в том числе здравоохранения и лекарственного обеспечения России. И будем радоваться вашим дальнейшим успехам. А я бы хотел напомнить, что в гостях у нас был Марик Вашичек, генеральный директор компании Bristol Myers Squibb Россия. Спасибо большое. Спасибо большое за приглашение. И Оксана Баранова, обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Спасибо, Оксан. А мы увидимся с вами в следующий раз. Удачи и успехов. Всего хорошего.